Никит был красивый, чтобы он так любил купаться и сушиться, его нужно с самого детства к этому приучать. Да, Тыковка? Тыковка любит у нас, и теперь он такой вот красивый тыква поедет у нас в Москву, потому что он теперь будет красивый тыковка. Вот такой красивый. Скажи, мама, папа, я еду к вам в Москву. Я еду, я не купался. И завтра еду в далекие края. Веселые соседи, тыквяные друзья. Он едет в далекие края. Веселые соседи. Соседи у нас Тузик, да? Тузик сосед у нас. Тузик у нас вот такой сосед. Да, Тузик? Тузик сосед. Тыковкин Тузик сосед. Тузик, Тузик, Тузик. А Тузик у нас Тузик. Тузик такой у нас Тузик. Вот такой Тузик. Тузик. И тыковка у нас. Вот такой теперь чистый тыковка. Накупанный чистый тыковка поедет у нас завтра в Москву. Чистюлька тыковка. Чистюлька тыковка.